Фонарик можно? Да. да. Плохо, плохо немножко видно просто. Ну, дякую. Ну, там хорошо. Ребят, ну как бы все знают, что вахта у нас собралась здесь не просто так, да, на кукуле. Есть два виновника Это вот, скажем так, торжества, да, торжества духа, торжества собрания пашуковцев, всеукраинской организации. Вот Алочка и вот Андрей. Это те туристы, которые нашли здесь останки, которые сообщили нам, которые были не байдужи. Они нашли сайт. Они сообщили нам на ВДУ Союз народную память. Сделали разведку. А это, не Наш... значит, а это значит, не зря а мы сайт да, сами создали. Да. Они собрались, они привезли нас сюда, показали, где это все есть. И вот родилось вот такой вот четвер... ну, ну выршик такой, да, ну, не четвертый, немножко больше. Это буквально позавчера ночью не спалось. Ты да. читает? Так, Русин, тихо. Закрой. Горы Карпаты. Туристский приют. Никто не знает, какие препятствия ждут. Среди горных вершин и прекрасных долин следы давно прошедшей войны. Вон там, под кустом, притаился окоп. В лесочке красивом колюшка растет. Гранаты и мины лежат на земле. Все помнят Карпаты, все знают они. Туристы случайно, сбившись с пути, с смреках блиндажик забытый нашли. А в нем находились останки бойца, того, кто рубеж свой держал до конца. Австриец или русский, не знает никто. Да, впрочем, не важно, земле все равно. А он не один, их здесь тысячи легли. Все помнят Карпаты, все видят они. Класс. как вот так Это бабрика. Да, это сын Я потом хочу просто на